1 жовтня 2013 року у року функції з процедури адміністрування єдиного внеску на загальнобов'язкове державне соціальне страхування передано з Пенсійного фонду України до Міністерства доходів і зборів України про особливості сплати внеску та подання звітності розповідає начальник Красноградської об'єднаної державної податкової інспекції Наталія Тимошенко. Уважаємо налогоплательщики Красноградського району з 1 октября текущого року управлінням доходів і зборів України значета процедуру адміністрації. единого взноса на общеобязательное государственное социальное страхование. Отныне Министерством доходов Украины принимаются и обрабатываются отчеты о суммах начисленного единого взноса на обязательное государственное социальное страхование. А именно, на его адрес налогоплательщикам нужно предоставлять отчеты о суммах начисленного единого взноса. Эти суммы подлежат уплате, уплате на счета органов Миндоходов, открытых в главных управлениях Государственного казначейства Украины. Украины. Счета размещены на официальном веб-портале Министерства доходов и сборов в разделе реестры. Администрирование единого взноса Министерством доходов начато в связи с вступлением в силу Закона Украины номер 404 о внесении изменений в Налоговый кодекс Украины, а также Законом Украины номер 406 о внесении изменений в некоторые законодательные акты Украины. Передача министерству функции администрирования единого социального взноса, это вполне логичный шаг, который отвечает интересам бизнеса. Функции ведения реестра и персонификация страхователей, начисления выплат остаются в пенсионном фонде, а администрирование и контрольно-проверочная работа за Министерством доходов и сборов. Наше министерство провело всю необходимую техническую и организационную подготовку чтобы для предпринимателей этот процесс был максимально комфортным. Мы планируем усовершенствовать администрирование единого взноса за счет расширения возможностей электронной отчетности. В Красноградской объединенной государственной налоговой инспекции созданы все условия, чтобы как можно больше предпринимателей смогли воспользоваться этой возможностью. Это и выдача бесплатных электронных ключей в специализированном пункте сертификации и своевременные консультации специалистов инспекции. Любую информацию вы сможете получить в Центре обслуживания налогоплательщиков нашей инспекции по улице Короленко 85, либо же по телефонам 7 11 03 7 35 23 чтобы плательщики единого взноса не почувствовали каких-либо неудобств в связи со сменой администратора, каждый может ознакомиться с законодательными документами и нормативной базой начисления и уплаты единого социального взноса, а также получить реквизиты счетов, на которые осуществляется отчисление этого платежа с помощью специалистов центра. Кроме персональных консультаций, которые предоставляются сотрудникам, сотрудниками нашего центра. Здесь работают и тематические окошки. Поскольку в основу администрирования единого социального взноса положен сервисный принцип работы, плательщики единого взноса могут также получать консультации через информационно-справочный департамент Министерства доходов и сборов по телефону 0800 501 207. Как надоедятся зид физичным особам и предприятиям? Физические лица, предприниматели обязаны подавать отчет, независимо от того, ведут ли они предпринимательскую деятельность, кроме физических или предпринимателей, избравших упрощенную систему налогообложения. Они освобождаются от уплаты за себя единого взноса, если являются пенсионерами по возрасту или инвалидами и получают согласно закону пенсию или социальную помощь. Чем можно подавать нулевые звезды в органы Миндоходов? Якщо здесь не достигнет идеальности. Порядки формирования и предоставления страхователями отчета относительно сумм начисленного единого взноса на общее обязательное государственное социальное страхование упрежденным наказом Министерства доходов от 9 сентября 2013 года номер 454 сохранилась та же норма, которая была и в аналогичном в пенсионном порядке. Если юридические лица не используют труд физических лиц, на условиях трудового договора или на других условиях, предусмотренных законодательством, отчет в органы доходов и сборов не подается. E